Скрипят волокна струн все сильнее, а жернова мельницы все резвее. Мелют безумство слабых поражает, разум кретинов отвага впечатляет. А что делать будешь ты, когда струна совсем порвется? С кем и где будешь ты, когда все разом оборвется? Успеешь ли закончить свое дело? Кого прикроешь от удара телом? Что ты почувствуешь в тот миг, когда струна со звоном лопнет? Как же изменится твой мир? Успеем мы что-то осознать, свои ошибки мы понять и как-то их принять. Легко забиться так далеко в свою скромную делянку, свою башку дурную сунуть под землю, ой, как глубоко. Когда лоскуты страну дерут, как старую штопаную портянку. Так ведь башку и отвернет какой-нибудь проходящий мимоходом соседский идиот. А ведь когда-нибудь рванет, и по траектории исходящий удар волной пойдет, пойдет. Звенит натянутая струна, мчит распятая страна, и в каждом сердце звон болью отзовется, и в нашей голове стон эхом обернется. Может быть, когда-нибудь, а может и не отзовется, никто и не шевельнется, когда рванет струна. А значит, так и надо. Не слышен звон слепым, не виден стон глухим, не нужен рот немым, и стыд неведом нам. Мозги нужны ли нам? Тогда всем нам. А значит, лопнет еще и не одна струна натянутая, и все так и будет опять и снова зря.